Всем привет! Мы в гостях крутого. Сегодня мы посмотрим. Ну, короче, мы не посмотрим. Мы будем смотреть привидения. Здесь живут. Согласно легенде, здесь живет какой-то барсук по имени Макс Фамин. Его не могут долгие леты найти родители. И мы занялись этим, ребята. Что ж, давайте посмотрим сначала тут, а потом пойдем куда-нибудь еще. Тут какой-то забор заброшен. Давайте посмотрим дырочки, что тут у нас. Ну вот, что у нас тут. Вот такая вот хата у нас тут, да? Тут не знаю, что не вижу. Ну, давайте посмотрим. Так, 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 что тут у нас? Что? Ой, блин, пацаны! Ой, блин! Ай, пацаны! Убивают, ёпта! ничего не видим. А -а -а -а. А -а. Ребята, это был жесток. А знаете, кто это был, ребята? Это же был наш старый добрый друг Фомин. Гляньте на него, покажи лицо Фомин. Ай, -а -а, блин! А -а -а. Ребята, бегим! Злая, как свинья! пацаны, что то хочешь мне предложить? Нет, иди туда, иди, упади туда, упади, кувыркайся, так, кувыркайся. И мы я пока на паузу, ребят. Что ж, ребята, я пока поставила паузу, мы его зарубили. Он что там страдает, давайте посмотрим, что там. Что там, как там, ребят. Ноги его вот, обосратенькие такие. Подождите. Да он, походу, живой, ребят. Нет! Нет, ребята, нет, он живой, он живой. Ну ладно, это была фигня такая, ну как бы не фигня, но было было смешно, ребят, наверное, наверное было смешно. Ну давай, что ж, и будем тянуть, кататься, яйца и чё. Здесь темно как у негров в жопе, короче. Мы снимаем почти уже ближе к вечеру, да, Максим? Ну нормально, Антошка, покажись. О, вот, ребят, вот такой он крутой. Он зовет Селера Говатая. Подписывайтесь на канал, ставим лайсы. И что ж, посмотрим, как я выгляжу. Снимай меня. Так, ребят. Вот. Так, все. Да? Я, я приду к вам и вас убью. Ёпта. Все. Теперь пока...